Ребят, привет! Каждый из нас в жизни хотел или хочет какого-нибудь успеха. И мы видим этот успех в каком-то будущем через череду действий. Кто-то хочет начать читать, кто-то заниматься спортом, кто-то сбросить лишний вес, кто-то начать правильно питаться, кто-то уделять время ребенку. Все мы чего-то хотим. И вы знаете, все декомпозируется до мысли, слова и действия. Действие превращается в привычку. Привычка может менять целую судьбу. Поэтому я, как амбассадор привычек, сделал супер простой продукт. Мини-марафон со мной лично на 1 неделю, 7 дней в Телеграме. Внедряем привычку, смотрим на биохимию процессов, разбираемся с мозгом, телом, учимся расставлять приоритеты, меняем поведение привычное, меняем мышление, запускаемся. И уже через неделю, как я продукт запустил, у меня 4 участника. Каждый благодарит за старт, каждый рекомендует своим друзьям. Вот и я вам рекомендую. Если нравится эта идея, если хотите поработать над привычкой, начать что-то не с понедельника, не с Нового года, а прямо сегодня или с завтрашнего утра, просто напишите под этим видео плюсик, я вам в личку напишу, с вами свяжусь, и мы можем поработать над тем, что для вас реально важно, но вы это откладывали. Пора перестать откладывать. Поставьте этому ролику лайк, перешлите другу, который давно мечтал. Давайте приступать. Я помогу.